Переезжаете с паровым камином, тогда обязательно слейте воду. Для этого мы добавили новую функцию. Отодвигаем шторку, берем шланг для слива без наконечника и фильтра, подключаем его к штуцеру. Второй конец опускаем в емкость не меньше 5 литров. Теперь на панели заходим в сервисное меню, открываем настройки, выбираем помпа, нажимаем насос включен. Ждем, пока вода полностью сольется. Нажимаем насос выключен и снимаем шланг. Важно, даже после слива внутри остается немного воды, поэтому при перевозке не наклоняйте камин больше, чем на 45 градусов.